У кого хронический бронхит, часто кашляете, болеете, мокрота не отходит, пневмония, проблемы с легкими. Для тех, кто курит вейпы, электронные сигареты, пропейте вот такой препарат N-ацетил-L-цистеин. Он ускоряет выведение токсинов и помогает восстановить клетки печени, разжижает мокроту, облегчает симптомы бронхита и хобл, выполняет антиоксидантную функцию, укрепляет иммунитет, поддерживает психическое здоровье. Особенно полезен курильщикам и жителям мегаполисов при частых простудах и проблемах с легкими, тем, кто хочет защитить печень после алкоголя и вредной еды.